Так, Всем пошлите снимать. Всем привет. Мы на канале Полина. Ну, просто Полина. И сегодня мы снимаем природу. Как вы видите, они охотятся на кошку. у нас это рыжик, песик наш, это охотится на Мурзика, на кота бездомного. Как он здесь оказался? Киса. Вот это Лэйси. Лейси, идем. Лэйси. А вот наша улиточка. Сейчас покажем. Ей первый годик. 1 годик. Да. Она не хочет вылезать? Ну, а думаю, спит уже. Наверное. В своем уютном домике. Вон там, как вы видите, там это... Ну, вам не видно. Но там собака сейчас белая. Давайте покажем кошек. Так. Ну, вы видели там Мурзика. Бла-бла-бла, та-та-та. Вон у нас Томасина. Вот, смотрите. Вон это знакомится. У нее желтые глаза. Вон Пушок. Там это, как вы видели, там еще одна кошка. Это была Томасинина дочь. Вот это Сава. Да. Тебя снимали в Инстаграм. Не в Инстаграм, а в Ютуб. Вот это наш, как вы видите, шалаш. Ну, вам не видно, потому что сейчас скоро будет ночь. Вон луна там. Вон где-то там самолет. Да. Ладно. Вот это наши растения все. И тут Как вы видите, там цветы повалены. И, кстати, около тех цветов был мостик. Но его вчера это смыло водой из канавы. Вы представляете? Ночью была такая гроза. Мне было страшно вылезать из-под одеяла. одеяло надо было уже лезть. Ну да. И скорее там заснуть. Ладно. Короче, вон дом моей подруги, где ворота, видите? Красные. Ну, малиновые. Какие-то красные малины. Да. Серо-малиновые. Ну да, где-то такой цвет. Белые малиновые. Вы представляете, здесь было раньше побольше песка. Его очень, Вода смыла. Куда-то туда. Да, там песок теперь. Да. А здесь камни. Вы видите? Раньше была нормальная дорога. Вон камни еще торчат. Вон там огромные камни. Итак, там, короче, собаки 2. Эля и Барсик. И тут с вами. И, кстати, у меня подруга сейчас идет домой. А тут Сава тоже. Мы завтра будем еще снимать. Да. Вон наш дом. Да. Так, А вон опять луна. новые деревья. Новый дом строится. Туда нельзя ходить. Вон там мой друг Артурик живет. А вот ничей дом. Вот это заброшенный дом. Да. Вот вы представляете? Вот это. Я вам сейчас покажу.
шалаш, где сейчас деревья там. Они взяли, вот этот дом поставили, и теперь нам невозможно идти в шалаш. Хотя этот дом оставили. Мы скоро Вообще, блин. едем. Ну, я знаю, где выход. Эх, Вот не знаешь, где вход и выход. я нет. Ну ты тогда, ну я... Ну и что? Там красивый. Он поближе моего друга дом покажу. Так, Можем эту. кого бы вам еще показать? А, кстати, я забыла напомнить. Завтра я буду снимать это день рождения. Это вроде бы это или двоюродной сестры, или это или как там, или подруги. Ну, завтра я вам покажу ее. Ее зовут это Соня. У нее есть младший брат. Завтра у нее день рождения. Ей исполнится 9 лет. Эх. Я буду снимать в обед. Ну и ладно. Всем пока.